Жо 3 мільйони 358 тисяч гривень у 2016 році. За півріччя надійшло на 3 мільйони двіста тисяч гривень більше, ніж у 2015 році. Очікуване надходження акцизного податку на 2016 рік. По місту Шовка з початку року складали 7 мільйони 914 тисяч гривень. Але в зв'язку зі збільшенням надходження цисного податку очікуване надходження збільшене до 10 млн 600 тисяч гривень за 2016 рік. За січень червень 2016 року шостінської ОДПІ нараховано по п'яти актам фактичних перевірок на території міста Шостка 55 тисяч гривень, які сплачуються до місцевого бюджету. Станом на сьогоднішній день надійшло 27,5 тисяч гривень. Залишок буде сплачений е терміни, які вказані в рішенні політики. До Шуйцівської міської ради були надані переліки суб'єктів господарювання, що зменшили надходження по акцизному податку у порівнянні з відповідним періодом минулого року та сплачується акциз у дуже малих лозях. Какие запросы? Мы просили дать информацию в разрезе у нас есть плательщики акциза по топливу, по алкогольным напиткам и по табачным. То есть вот э, выполнение за 2015 год по этим группам и план на 2016 год. Мы понимаем, что по топливу оно увеличилось, потому что ввели акцизную накладную. А какой план по увеличению по алкогольным и табачным изделиям? Потому что мы видим комиссии, которая создана, что есть факты. И пользуясь случаем, я вам хочу передать факты и просьба передать вашему сумскому руководителю, когда он здесь был на заседании выездного комитета, он просил меня лично, если есть факты, уведомлять. Каку? Добре, спасибо формі. Передайте, будете працювати. Ще просьба вот эту справку, которую зачитували, передать нам на робочу групу. Добре, хорошо. передайте, будь ласка, В розрізі сплати підакцизних товарів за 6 місяців 2016 року. Підокцизне товари з алкогольних напоїв акцизплачено мільйон 506 шість. и две десятых тысячи гривен, Тютюн 944 тысячи гривен и автозаправочные станции 4 миллиона 145 тысяч гривен. Спасибо, передайте информацию. Я хочу внести некоторую поправку. Дело в том, что мы сравниваем чуть-чуть несравнимые вещи. 15 год, там не было января месяца, если мы берем полугодие или первый квартал, там не было января месяца сбора акцизного да. сбора. А в шестнадцатом году уже три месяца, поэтому все равно цифра будет больше. Хорошо, вот. хорошо, спасибо. В ході обговорення дано рішення не поступило. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати в дев'ятої школі Учиться около 300 учеників. В ліцеї учатся 1000 тисяча учеників. Асфальт 70-го года проросшие уже дерев'я і трава, і діти кожен урок фізкультури убивають, калечат ноги, локти рук і так далі. Это первый вопрос. Второй вопрос. Одиннадцатая школа. Шестой год мы ставим окна в одиннадцатой школе. Снова полтора миллиона. А может есть еще и пятая школа, есть лицей, есть четвертая, есть восьмая, первая и другие школы. Может давайте как-то распределим эту сумму. Я не могу понять, почему такие приоритеты в одиннадцатой школе. Ну ми це змінити вже не зможемо, тому що це постанова Кабінету міністрів. Бо чому 11-та? -е? Ми повинні ми ставити за свої 80 років в школі ліцеї в цьому році, 1 сентября. Світлана, чому 11-та школа виникло питання. Ну перш за все, ви знаєте, що 11-та школа пострадала від терористичного акту, який був у нас. Ми почали працювати, поміняли час вікон. І сам Бог велів завершити ці роботи по цій школі. Там же час вікон замінений, час не домінений. І, і тому ті об'єкти, які вже начати, вони пройшли централізовану з фіксацію там у Києві, в Сумах, і так далі. Їх просто легше восприймають, що ми говоримо. Ну якщо я говорю, що залишилося завершити, і буде об'єкт, який буде економити тепло. Тому от це по, позиція 11 школа. Хоча в другій школі ми сьогодні е, ту, туалети робимо, потрошку будемо всі школи підтягувати. Всі школи потребують утеплення, заміни вікон і так далі. Потому что это экономия энергоресурсов. То есть эта работа будет развертаться по всем школам. Питание правильно, субтильно задано. Николай Петрович, да. у нас в бюджете предусмотрено 260 тысяч на ремонт картинной галереи. Я считаю, что эти деньги нужно перечислить на народное образование. На данный момент картинная галерея э, это не первое необходимое объект. И тем более я там был, там я не вижу пока ничего, кроме кабинета. Это решение мы приняли уже давно, это просто дублируется, поэтому там ничего не надо представлять. выезжали, стал вопрос, сказали, что э, мы не имеем права там строить эти гаражи. Это я просил для себя, не скрывая ничего. Э, Петр Бонько и, по-моему, на свою супругу. Это в гаражном, массиве, на, в гаражном массиве на улице Бабушкина или Ясная Поляна. Э, так, до уваги, шановные депутаты. Депутат Никитина, когда мы выезжали, озвучила то, что мы там не проживаем, Николай Петрович. Да, я чую, чую. Мы там не проживаем и строить гаражи мы там не имеем права. Я хочу сказать, что мы не, за эти гаражи абсолютно не держимся. И за них, ну, для нас Может, это вопрос не принципиальный. Там дело в том, что э, есть люди... Да, конечно, конечно. Мы свой вопрос снимаем. Смотрите, нет... Да, Андрей, да, я договорю. Ну, хоть человек скажет, он же депутат, ну, что ты перебиваешь, ты же не... Там есть жители, вы сказали, что нужно, если строить, то строить тем людям, которые реально проживают в этих домах. Вот мы обратились, не обратились, но к нам обращались они люди. Есть семья, которая уже лет 20 там просит, чтобы выделили место под гаражи. Вот они сейчас присутствуют на сессии. Присутствует, Александр Петрович? присутствует? Они то, да, Николай Петрович. Не, послушайте, я хочу... вот, ну, было принято такое решение в, в момент обсуждения. В момент обсуждения. И что вы кричите? Не, ну сейчас, сейчас, мы все же одинаковые. Шановные депутаты, не заперечивайте дать жильцу буквально одну минуту. Одну Не минуту, да. Пусть человек расскажет. Будь Я пято. прошу, Николай Петрович, пусть эти люди напишут заявление, и вы походатайствуйте, чтобы они в кратчайшие сроки на следующую сессию вынести решение и дать этим людям это место. Под Хорошо, Петрой. принимается. Выступите, буквально да. выступите. Да. Здравствуйте, народные депутаты, Николай Петрович. Я была Чи. тут уже полтора года у вас как Дело не в том. Там, да, там действительно затапливается, там действительно это все. Но стали, значит, полтора года назад, Скорбач, стал, построил себе гараж. Хотя ну, его предупреждали, что документы покажите на разрешение. Вот. Который он показал бумажку, что ему Чернов только подписал. Ну, это же, извините, что за бумажка? Он ее и хватал, и вырывал, и тем, что я его кое-как ее забрала и принесла вам же всем, показывала, что это за бумажка. Это же не разрешение. И почему, если он начальник, ему можно, хоть и Чернов. Извините, у меня, вот пятое поколение или шестое, местные жители, шестки. У меня дед, прадед еще строили этот завод, и, пер... и девятку все, и тут все, и прожили, и поумирали, вот. Все тут -то. ничего не имеешь. И он, Бог знает, если он начальник ему сразу можно а почему бы мы не можем хорошо примется Ну, все предложение так. есть такие давайте подавайте заяву. Дело не том. но еще разо вот, саукатов если... ты тут есть Где извините Савкатов? одну минутку да. если только там хотят построить такие ну хай мы, мы не сможем там у нас нету больших этих таксичек чтобы там ставить это что же будет не выход с положения там надо чтобы это все осушили вот чтобы это, ну это, если там будет для маршруток возьмут место, это, конечно, извините. Хорошо, добро, спасибо. Надо, надо. Надо. Ну я чего? Говорю? Ну что? Ну чего? Если только не для, не для такси, не, ну это мы разглянем на следующей сессии. Шановные вот. депутаты Николай Петрович, я хочу еще обратить внимание, вот когда. Зразумело. Вы подайте заяву, это... передайте нам. Получается, в процессе, когда выехали, всплыла проблема. Оказывается, там плавуны, там идет, ну, поднимается волна и затапливает вот эти вот соседние дома. Там надо сделать какую-то отсыпку или отмостку и навести порядок. Люди говорят уже сколько и в ЖКО «Импульс» и к руководству завода обращались. Никто не реагирует. Надо принимать решение. Потому что это там целое... Ну, а хорошо, да, вы, пожалуйста. выйдем, глянем. Тут, тут да, уже надо... же импульс завод керует, а не уже... Он же домами не керует. Нет, так ЖКО обслуживает. Территорию. Хорошо, Олег Владимирович, хорошо, доброе спасибо, присаживайтесь, присаживайтесь. Уважаемые депутаты, я хочу сказать следующее: что мы имеем беспрец беспрецедентный случай, когда переворачиваются факты, событий, которые произошли по этому вопросу. Надо понимать, что изначально это ошибка управления жилищного хозяйства, что гаражи и гаражный сигнал сигнал, по-моему, называется, да, граждан кооператив, да, и сараи, которые находятся во дворах этих домов, места, освободившиеся в результате разрушения дома номер 11, которые там сараи когда-либо и пытались строить, и, кстати, местные жители так и не строили там сараев даже, потому что место не позволял. Условия там действительно плавун и так далее. Но это не есть гаражный массив. Вы это включите у себя, потому что на наших комиссиях вы это предъявляли как гаражный массив, как свободная площадь гаражного массива. Тем самым, конечно, слаживается впечатление, что на первый взгляд это свободная площадь гаражного массива сигнал. Нет, это не гаражный массив, это дворовые постройки. Следующее: Вы нашли сейчас человека, который говорит один с этого всего дворового района. А я вам говорю, что проводили совещание собрания людей, жителей домов 6, 7, 8, 9, 13, и их более 67 собрано подписей. И все говорят об одном и том же. Там никогда не выделялись места под сараи, а тем более под гаражи. Если рассматривать данную территорию для целостного комплекса, там все-таки был жилой дом, там сохрена инфраструктура. В конце концов, там можно рассматривать строительство нового дома на 10-12 квартир с новым подходом. А мы так бездарно отдадим под гаражи. Еще раз четко заявляю: мы против людей никогда не шли и не пойдем. Если люди вырешили, что так нельзя, значит мы не пойдем. Что вы говорите? Нет, ну давайте не будем спориться, ребята, ну, не наседайте. Ну. За себя мы бороться не будем, а за этих людей, которые там живут, как вы сказали, за них мы будем бороться. Надо сделать отмостку, пусть они строят. Спасибо, а Лена. Мы... Понятно, понятно. Він сам зняв і що тут, хоча хоча ми не довели так розсуждати, або все, або взагалі. Слушай, так теж не можна. По е, пункт 40 щодо надання дозволу автомобільній школі Сумської обласної спілки автомобілістів землі 016 га. Було зауваження. депутати хотіли почути е, Тарасенка е, на сесії. Прошу, що ви хочете з цією землею, тому що рішення не прийнято по вас. Добрий день присутні. Кароленко 33, школа автомобилистов филипп. Голоснейший до микрофона Сумской автошколы Филиал есть, Кароленко 33 Земля выделялась Еще в 79 году По строительству <coughs>, помещения МРЭО И автошколы Гаражи там построены Участок 16 сотых Огорожен рапицей Площадка там есть Эстакада есть, но <coughs> Для того, чтобы Начинать, как сейчас требует законодательство первоначальное обучение учащегося. 6 часов он должен провести на закрытой площадке. Посадка, высадка, начало движения, остановка, движение задним ходом, заезд на эстакаду. Таких условий нету. Поэтому необходимо. Савкатов, иди сюда дома, будь ласка. Сейчас секунду. Савкатов, Тимур Дмитриевич. Перейдите, будь ласка. Это просто участок земли, чтобы его сделать с твердым покрытием, высыпать шлаком, плюс к этому еще необходимо построить три муляжа, это пешеходный переход, перекресток и ЖД-переезд, где сначала приобретают навыки вождения, а потом выпускаются в город. Вот для этого необходимо вот этих 16 сотых земли. Шановные депутаты, по садовым бульвару 30, по не была Є наша пропозиція передати церковній громаді, і була пропозиція запросити представителя церкви, шановні депутати Микола Петрович. Значить, це громада Різдва Христова. Ви всі знаєте, церкви біля дев'ятки. Це було указу... бажання покійного Згідно... батюшка Бориса прежде всього. Згідно указу президента, всі культові споруди церкви, приміщення передати церкві. Будинок, який стоїть біля церкви, ви знаєте, там живуть люди. Тобто його не передали. І тому люди просять, щоб передати бувший проф. Огляд – Це, це будинок. Для чого цей будинок? Значить, там в Глухові, в конотопі, біля всіх храмів є спеціальні споруди, в яких проводяться такі яка, благодійні. Дії навчаються діти, різні гуртки і тому церква Різдва Христова хочу коротенько вас ознакомити. Організація департаменту добрих справ, надія на базі якого буде працювати координаційний центр волонтерів, консультативний пункт з питань духовного виховання дітей та підлітків, православний християнський центр зернятко. Основні напрямки та форми роботи надання соціальної та матеріальної підтримки людям з особливими потребами, людям похилого віку, тяжко хворим інвалідам, сім'ям, учасників, а то та інше, школа волонтерів, соціальний патронаж людей похилого віку, дітей інвалідів, школи інтернату, дитячого будинку, безпритульних дітей і саме головне облаштування їдальні для соціально незахищених людей.